копать облепиху, правильно расскажите нам да после предыдущего моего видеоролика э, появилась куча вопросов как отличить мальчика от девочки как правильно пересаживать деревья отвечаю раз и навсегда запомните особенно ты э, это девочка вот посмотрите если посмотреть ближе посмотреть смотрим ближе. ближе шишечек нет Аккуратные, красивые, зеленые листочки. Вот если мы возьмем, например, эту ветку. Полно шишек. Это обыкновенный мальчик. Спалился, пацан. Да, спалился, да. Э, берем и капаем. Микрофон воды. превращается в лопату. Да. Э, берем специальный инструмент. Не каждый может им микрофон владеть. Микрофон лопата. Да, не каждый может им владеть. Но я владею совершенством. Э, Специально для Аллы Ивановны, вид капля Сука, цей мальчик менековит в задницу. <ріст> Он для <ріст> того там не сделає. Сука, там дуже стройные... стройне дерево. Ити два придется обрубувати. Выйди из кадра. Николай, блядь. Куда мы было? Шишки мальчика. Конечно, не хочу все видео. Что? А Ридми. Ну. Что ты сказал? Ридми третий. Ну и как я показывал Ризнет. на предыдущем ну, на видео. Делается все ну, очень просто. Пардон, а здесь просто икра? не получится. Так это даже... Что в Кум, ты там уже корни не на девочку. Все. Нет, просто росток много коренной. Коренной. А ну, там и уже пиздестить. Пи <laughs> Такие там. Хубаво. Так, папа, мне надо проживаться. Ну, <laughs> забывай за за... еще за проституция. За Благодаря за... монтажу. <свят> у нас есть запасной вариант. Что <свят> <Шо свят> ты сделаешь со своей девочкой? Это уже дохло. Ты думаешь, <свят> буду жить? Конечно, буду жить, ты корень живет. <свят> а а, <свят> а, а чему зеленых листочков не на нем? Оператор, слухай, если не хочешь потерять работу, <свят> выключай камеру. <свят> <ладно>? <свят> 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 <свят>